На данный момент вот такая ситуация. Пришлось КамАЗ песка где-то поднять из подвала. Плюс на улицу сколько вытащил. Сейчас покажу внизу, что происходит. Это получается первая банка. Также будет вторая банка. Банка это подразумевается то, что залить надо будет ростверк, опору, чтобы плиты не сложились. Ну, на этом все, в принципе.